Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. С самого утра народные депутаты пытаются распределить парламентские комитеты. Однако работа не ладится. Народные избранники собирались в сессионном зале уже два раза, а результатов пока нет. Ждем открытия вечерней сессии в 16 часов. А пока узнаем у нашего корреспондента Оксана Опрышко. Она работает в парламенте. О чем говорят в кулуарах Верховной Рады. Оксана, здравствуй. Так что говорят парламентарии? Депутаты в кулуарах называют несколько причин, по которым затягивается распределение парламентских комитетов. Во-первых, еще не готово само постановление. Документ достаточно объемный, и даже чтобы его верно сформулировать и распечатать, требуется определенное время. А во-вторых, продолжается схватка между блоком Петра Порошенко и радикальной партией Олега Ляшка за ключевой, самый, один из самых важных парламентских комитетов, бюджетный. Радикалы не придерживаются данного накануне слова, из-за чего собственно и затягивается принятие решения, утверждают депутаты, предлагаю послушать мнение одного из них. Потому что нашим коллегам предложили, или они получают должность в Кабинете министров и не претендуют на комитет по вопросам бюджета. А сейчас наши коллеги по коалиции захотели и то, и другое. Так что посмотрим, чем закончатся переговоры. Хотя по квотному принципу и букве закона оппозиция в парламенте должна контролировать не менее трех парламентских комитетов, на самом деле оппозиционному блоку предлагается верить всего лишь один парламентский комитет, регламентный. Учитывая темное прошлое оппозиционного блока, имеется в виду голосование за диктаторские законы 16 января, и этого одного комитета оппозиционному блоку будет более чем достаточно, считают представители коалиции. Предлагаю послушать. Да, есть закон и есть мораль. Если я не могу поступать по закону, а такое бывает, я буду поступать по морали. И на сегодняшний день коалиция говорит, что люди, причастные к развалу государства, к гибели людей, просто символически не могут принимать участие в руководящих органах оппозиционном блоке намерены добиваться контроля над тремя парламентскими комитетами, будут делать это парламентскими способами. Вот что говорят. Мы ничего блокировать не будем. Но тогда весь мир и вся страна должны понять, что ничего не изменилось. Только таблички на дверях. А подходы, какие были, большинство забирает все. Такие подходы и остаются. Прежде всего нас интересует Комитет по свободе слова по вопросам регламента и деятельности Верховной Рады. И третий комитет ⁇ это права человека. Ни одного бюджетного или другого ресурсного комитета оппозиция не видит у себя. По остальным комитетам вроде противоречий на данный момент нет. Больше всего комитетом парламента возглавят представители блока Петра Порошенко. 10 из 27-7 достанется Народному фронту. Три комитета возглавят представители Баткевщины, три представители Самопомощи. Более того, представитель Самопомощи Семен Семенченко также возглавит по предварительным данным специально созданную комиссию с полномочиями парламентского комитета. Комитета, которая будет контролировать деятельность Минобороны. Ну вот такие на данный момент новости. Ожидаем открытия вечернего заседания, после чего сообщим вам свежие подробности. Да, спасибо, Оксана. С нами на связи из Верховной Рады была наш корреспондент Оксана Прышка. Ждем результатов работы депутатов уже на вечерней сессии. Возобновить социальные выплаты и доставить гуманитарную помощь жителям оккупированных районов Донбасса Украина сможет тогда, когда Россия обеспечит безопасные условия для этого. Такую позицию высказали премьер-министр Арсений Ценюк и вице-президент США Джо Байден во время телефонного разговора. Кремль должен вывести свои войска и технику с территории Украины. Это важнейшее условие для нормализации ситуации на востоке страны, подчеркнули собеседники. Также политики призвали Москву освободить украинские, украинских политзаключенных, вернуть Киеву контроль над границей и допустить миссию ОБСЕ к наблюдению за российско-украинской границей. Джозеф Байден осудил Бен. Бандит бандитизм и мародерство пророссийских боевиков на Донбассе и одобрил решение украинских властей держать на депозитах пенсии и другие соцвыплаты гражданам, находящимся на территориях, захваченных сепаратистами. ОБСЕ может исчезнуть, если не будет действовать решительно. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин на министерской встрече в Базеле. Климкин напомнил, что в пятницу будет годовщина подписания Будапештского меморандума. 20 лет спустя этот документ был разрушен одним из подписантов Российской Федерации. Такая же участь может постигнуть Хельсинский акт, который определяет незыблемость границ в Европе. Глава украинского внешнеполитического ведомства отметил, что Россия Российско-украинский конфликт разрушает ключевые принципы европейской безопасности. Павел Климкин предложил коллегам план реформирования ОБСЕ, который позволит организации эффективно отвечать на вызовы времени. Урегулирование ситуации на востоке Украины – это главная тема встречи министров иностранных дел стран ОБСЕ, которая началась сегодня в швейцарском Базеле. В связи с прибытием иностранных делегаций в Базеле принимают повышенные меры безопасности. Вокруг здания Конгресс-центра, где будет проходить встреча, перекрыты почти все улицы. Одним из первых туда прилетел госсекретарь США Джон Керри. На полях саммита у него запланирован ряд встреч с коллегами и руководством ОБСЕ. США хотят согласовать единую позицию с западными странами, чтобы противостоять российской агрессии. В свою очередь Германия настаивает, чтобы сепаратисты на Донбассе выполняли свои обязательства по минским договоренностям, а между участниками конфликта была создана линия размежевания. Мы не достигли того результата, который хотелось бы иметь. Опасность усиления эскалации остается. Несмотря на Минские соглашения, на востоке Украины все еще стреляют и гибнут люди. В связи с этим некоторые пункты Минского договора должны быть реализованы как можно скорее. Например, создание линии размежевания. Она должна быть фиксированной и утверждена всеми сторонами конфликта. Также должен быть согласован отвод вооружений и военных на 15 километров в обе стороны от линии размежевания. Заседание министра иностранных дел стран-участниц ОБСЕ сопровождается мирной демонстрацией украинцев, проживающих в Швейцарии. Под здание Конгресс-холла пришло несколько десятков человек. У них в руках плакаты с призывом к мировому сообществу помочь Украине отразить российскую агрессию и освободить политических заключенных, незаконно удерживаемых в Федерации, летчицу Надежду Савченко и режиссера Олега Сенцова. Активисты громко скандируют «Помогите Украине» и призывают страну ОБСЕ вмешаться в конфликт, чтобы остановить насилие на Донбассе. Но тем временем боевики продолжают нарушать режим прекращения огня. За минувшие сутки террористы 71 раз атаковали позиции сил АТО. В зону поражения вражеской артиллерии попали населенные пункты Золотое, Попасное, Станица Луганская, Счастье, Трюхизбинка, Тоненькая, Авдеев, Пески, Чернухина, Никишина, Дыбальцева и многие другие. На Мариупольском направлении сепаратисты обстреляли 5 населенных пунктов. В течение суток артиллерия сил операции нанесла 45 ударов для подавления огневых позиций наемников. Также в пресс-службе АТО сообщают, что на оккупированных территориях Донбасса активизируется партизанское движение информация от партизанского отряда действующего на территории Донецкой области. 1 декабря при взаимодействии с вооруженными силами Украины воинами отряда было уничтожено на ферме в районе Старой Михайловки около 50 боевиков. На следующий день они сыграли в злую шутку с великими воинами русского мира, сократив их численность еще на 10 человек. В тот же день, продолжая играть с террористами и при тесном взаимодействии с украинскими военными в районе Петровки, партизаны приплюсовали на свой счет еще 50 боевиков. Таким образом, в течение двух дней партизаны очистили свой край от 110 наемников. Но в Донецке ночь прошла напряженно. В результате артиллерийского обстрела Кировского района террористами накануне погиб один мирный житель. Об этом сообщает пресс-служба мэрии города. Также были разрушены дома по улице Погодина, Лазурная, Сергеевская и Ломоносова. Без газоснабжения остаются более двух тысяч абонентов, среди них 20 предприятий. Ремонт поврежденных систем энергии газоснабжения не прекращается. Утром в городе относительно спокойно боевых действий не зафиксировано коммунальные предприятия, обеспечивающие жизнедеятельность города, работают в штатном режиме. В Луганской области резко возросла агрессия боевиков. За последние сутки количество обстрелов под контроль на Украине территории увеличилось в несколько раз. Об этом сообщили в Луганской госадминистрации. По их данным, террористы 55 раз накрывали огнем из минометов, артиллерии и систем ГРАД. Населенные пункты станица Луганская, Счастье, Трюхизбенка, Чернухина, Золотой, Ольховая. Пострадавших среди мирных жителей нет. Кроме этого, на окраине станицы Луганская на протяжении суток происходили ближние бои с применением минометов и стрелкового оружия. В Мариуполе на железнодорожном вокзале правоохранители предотвратили теракт. Об этом сообщают в пресс-центре АТО. Вчера около 12 дня возле здания вокзала нашли подозрительную сумку. В ней находилось две тротиловые шашки по 200 граммов, электродетонатор и ручная граната. Устройство обезвредили и передали СБУ для выяснения всех обстоятельств. Владимир Путин выступил с посланием федеральному собранию. Большая часть его речи была посвящена экономическим проблемам. Президент России пообещал амнистию капиталов, которые возвращаются в Россию и стабилизацию налоговой нагрузки для бизнеса. Спекулянтов, наживающихся на падении курса рубля, пообещал сурово наказывать. В зале президенту хлопали, но не улыбались. Рынок Путину также не поверил. За время его выступления курс рубля по отношению к доллару упал на 80 копеек. Не обошлось без политической части. Путин снова вспомнил об оккупации украинского Крыма как о своей несомненной победе. О самопровозглашенных недреспубликах на Донбассе не сказал ни слова, однако пообещал поддерживать соотечественников за границей. И неожиданно заговорил об угрозе сепаратизма в России. Несмотря на то, что мы рассматривали, и все об этом знаете и помните, наших вчерашних противников как близких друзей и почти союзников, поддержка сепаратизма в России из-за бугра и информационная, и политическая, и финансовая, и по линии спецслужб была абсолютно очевидной. И не оставляло сомнений в том, что нас с удовольствием пустили бы по югославскому сценарию распада и расчленения со всеми трагическими, вытекающими отсюда последствиями для народов России. Не вышло. Мы не позволили. Вот такие дела. Оставайтесь с нами и до встречи.